Данная практика направлена на достижение, на заряд энергии, именно достижение роста, подъема вверх, движения вперед. И данная практика начинается у нас не с того, чтобы мы идем, соединяемся с ветром, как могло бы это показаться. Нет. Мы с вами сначала проходим через Парк Победы, пересаживаемся на Солнцевскую линию и дальше уже через деловой центр идем к практике достижения. На выходе мы с вами попадаем в ту самую энергию успеха, энергию роста, энергию денег, который и